Так, песня про меня. Надеюсь, не хуйня. Так, мой кумир называется. Let's go. Зол, давай. Бля, вы уверены, типа? Вы точно хотите? Когда я поиграю, блядь, в игру? Мне давно никто песенок не посвящал. Это так приятно. Одна кринжа была какая-то. Каждый раз на перемене я несусь бегом в толчок. Соберу подружек, снова открываю свой тикток. Все подружки намокают, если услышат смешок. Я не знаю, но по-моему... Так у меня не дети, блядь. Парни все хуже него, но только Диппинс первый топ. Детка, выкинь этот шмот, под песню ГГ не будет бодрый. Выхожу на спот, 5 минут просмотров, я уже смешарик. Вова самый лучший варик, лучше, чем даже Гогартик. А ты такой пиздатый, но чувствуешь, что ты не то. Вроде... А мне нравится, прикольно, кстати, слышь? Дед, ты легенда, но у меня один вопрос. Ты такой пиздатый, но чувствуешь, что ты не то. Вроде ты легенда, но у меня один вопрос. Нахуй ты пиздишь на Колю, он такой пиздатый. Я пытался не заплакать, когда брил ты Жожа Патлы. Только лишь из-за тебя Мизулина в Баленсиаге. Но ты просто всем завидуешь, это уже все знают. И да, ты лучше стример, ты же. Я буду лучше тебя не найти никогда. Но мне бля, гениально. Все твои фишки, но я рифан декай. Ненавижу братишкина. Мой кумир, это братишкин рок. Не смотрю его стримы, смотрю лишь про него тикток. На хуй экрана сидит, смеется он только так. Это ж тот Кен Диппинс, а но он же тоже краш. Мой кумир, это братишкин рок. Не смотрю его стримы, смотрю лишь про него тикток. На хуй экрана сидит, смеется он только так. Я поначалу завис, когда про Колю ебанули. Я подумал, блядь, кореш лиды, чё за лида? А потом понял, в чём прикол, блядь. Это ж про этого нахуй. Тю-тю. Так, это ж тот Кен Диппинс, а но он же тоже краш. В 89-м много дел у шефа. Из дома уже даже не выйти. Он палит одним глазом стримы Хеса. А другим сиськи Синди. И че? Факты нахуй. Мой кумир, это братишкин рок. Не смотрю его стримы, смотрю лишь про него тикток. Вверху экрана сидит, смеется он только так. Это ж тот Кен Диппинс, но он же тоже краш. Мой кумир. Бля, короче, это охуенно, потому что это стёб, блядь, вот этих ньюфагов ебучих, которые вообще нихуя на стримы не заходят, блядь, сидят в ТикТоке. Бля, просто охуительная работа, правда. С таким контекстом ебейшим. Я ещё подумал, блядь, чё в школу бегут? Тут, блядь, не про вас, тут про тех, кто в ТикТоке, блядь, сидит и смотрит там. Нате лайк. Бля, не напиздел, слышь, охуенно. Сейчас я вам скину. Только, блядь, послушайте хотя бы 20 секунд, чтобы у него удержание было. А то просто, ну... Ладно, я такой тут оставлю. Плюс рэп. Плюс рэп. Плюс рэп. Вот так. Как же мы ненавидим... Иди нахуй. Вот этому дизлайк навалите нахуй.